А где вы живете? А приклад, приклад. есть края? Я живу в стране, которая сейчас называется Украина. Да. А, Это не ваша. Ну а правильно. Можешь, можно, я вы верю? все знаете? Какие вы граждане у... Украины? Я знаю, я У меня вид на жительство. Три года воюю в правом секторе. Три года почти. Первое. Я хочу сказать одно. Задам четкие вопросы. Четкие вопросы. Крым чей? Украина! Украина! Крым чей? Крым чей? Стоп, стоп, стоп. Хорошо, в какое время? Крым, а, как в да, какое да, время? Да, Крым, да, Крым да. чей? Крым Алексеева. Крым, Крым оккупирован. Крым Друзья, был. Грузия, Абхазия, Осетия, Приднестровье. Крым был. Карабах, оккупированные был. территории. Донбасс, данная ситуация, оккупированная территория. Донбасс, да, значит. С... Кто дальше, там? Что? Кацапы, российские войска и вся эта Россия! Это хорошо, я контуженный, мама. тогда я отойду. С... Ну отойди, потому что могу зашить. Бля, Йосик, что ты мне заряжаешь? Я помогаю. тебя спрашиваю четко, чай Крым? По Чья Абхазия? Нет. Какая справедливость? справедливость. Йосик, что ты мне в шуму, в что ты мне заряжаешь? А вы че нет, кого Нету так, не у меня не ребята не гибли, у меня ребята гибли, я тебя не трону, у меня ребята гибли, вот мои друзья, вот под этими блядскими георгиевскими венточками, пидоросня заходила и стреляла, у меня много друзей лигму там, но и вот, вот когда, я там, этих то, когда я убивал когда я стрелял, вступал с ними в, в, в контакт, я находил у этих сейчас бойцов, да, этих я доб... Это, объясню, что тебе, объясню тебе, объясню тебе, за твою справедливость, я заходил разведкой да. и выходил, вот когда убивали этих мразей, я достаю, открываю документы, справка об освобождении, только приехал с России, и российский паспорт. У всех. И вот эти ленточки вот эти С той целью. Что, что вы хотите вот, этих людей? вот это? Вот От этих это, вот это. Шурка. Тоже Шурка. Это то же самое, какое прошлое? Наши. Это боль. это Сорок 40 40 миллионов, прошлая. Стоп, стоп! 40 миллионов потерь, говорю, Какое, будущее? Потерь. Говорю, какое будущее? будущее? Начинайте, да. с Финской войны. Есть хороший. С финской войны! Сделение Польши начинайте. Я живет. Я имею. Я имею к тебе всего лишь два вопроса. Я имею к тебе два вопроса всего лишь. Конечно, вы, вы не Украина вы независимая, страна. Что, независимая страна. Независимая. А какого хера здесь мне приезжают сюда? Не знаешь? А как это Путин веди войска? А как это референдум? А кто это Захарченко? Ну, мнений может быть много. Какое мнение? Не Давайте. хочешь, есть, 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 главное мнение. Я Не работаю. хочешь, чемодан вокзал России. Мнение меня и же. Повен Здесь провести. одно мнение. Здесь живет ну, мой сын, ничего. моя семья. И я буду я воевать давай. за эту землю, пока у меня сил есть. А сил, сука, у меня немерено. Йосип Волы, блядь. Жилоб, сука, как со свининой. Смаха <свят> <свят> <ты башь>, <свят> Да Берман, все ты А ну крикни слава России, сучонок! Смаха Смаха <свят> Смаха А <без> матов, <свят> <простая>. <свят> Вы еще и детей сюда привели я, я прошу вас, я извиняюсь Честно, извините, вот сюда достаю Бывает, нормально Молодец Три года за что потерял? Три года я могу сидеть с семьей, женой, с ребенком работать. Три года. Три года вот это все творится. Таких вот псевдопатриотов привели в Раду. Я, не, я говорю, как это есть. Таких, как Гришни Семенченко. Много вот этих все тюлени, которые пришли на волне Майдана и вот этой войны. На костях моих побратимых. Вот, пожалуйста, еще псевдокомандиры, псевдоофицеры, псевдособаки. Вон там еще толпа таких уродовых идиотов. Что еще говорит? А что еще хотите, чтобы я сказал? Что сказать? Вы думаете, в Раде нормальные сидят? Возьмите, блин, Рай, этот опа-блок или как их? Опа-блок. Оппозиционный блок. Чила на мыло поменяли. Не будет ничего, никаких этих волнений, никаких третьих майданов. Люди устали, ничего не хотят, люди жить хотят. Ну вот без этого это день скорби, не вопрос. Взяли да. черные флаги. Вот на эти черные флаги можете одеть эти георгиевские ленточки, и скорбить под тем, которые при, пришли и убивали нас. Да, идите скорбите на могилу, встаньте с этими флагами и плачьте. Я с оптутой, вот. ну их не Вот. Был, есть, я стану. Никогда, чтобы Каждая скотина знала. Да, я каратель ваших понятий. Да, я каратель так и будет, я буду карать, кто будет приходить на эту землю и убивать украинцев. Я грузин. Еще раз говорю, я не гражданин Украины. Вот так. Вот здесь моя семья, моя жена и мой ребенок. Не будут здесь мои друзья. мои друзья, да. Я в этом городе живу уже почти, почти 10 лет.